Это бесподобно. Фотоаппарат не передает даже половину того, что я вижу. И снова здравствуйте. Мы опять на Лебедином озере. Приехали после грозы. Да, поночевать. И перед грозой. Ну, посмотрим. Прошли разведку, сделали. Люди жалуются. Не клюет. Оставайтесь с нами. Наверное, будет интересно. Загонщики карася. Сейчас загонят нам стайку. И что ж этого года помет такой большой? Ничего себе. Никак не могу запомнить, как называется эта птичка, которая ныряет. Ну что, часочек мы сидим. Поклевок не был. Как и в тот раз вечер. Тоже пустой. Комариков кормят. И донг тоже не клюет. Будем ждать веселый рассветик. Вот и подчинчик. Мотылька. Да, мотылька. Мотылька слопала. Ух ты. Мотылька слопала. Молодец, мотылька. Порадовал. Ух ты, по губам. По губам. Солнце на закате, как облака, окрашивает. С каждой минутой они все разные. Это бесподобно. Камера вряд ли передаст. С ума сойти, какая красота. Вот такие покрутосы. За хвост. За хвост. Ну, за гордами. Теперь точно почем. О, прелесть. Мотыля.
Спасибо, что видишь. На мотыля! Еще плотвичка. Опять плотва. Нет, не плотва. Какая-то цепливая фигня. Не знаю, я кто это. Туман таким покрывальчиком лег. Ну что ж, вот у нас почти и стемнело. Произошла у нас авария, пока бегали, фотографировали. Кстати, светлячок зарядил. Пока бегал, фотографировал, карась или кто там, собрал все в пучок. Все оборвали успешно. Вот теперь сидим, перевязываемся. А что поделаешь? Будем ночку коротать. Снова привет. На улице сейчас ночи. Я сижу в гордом одиночестве. Напарник пошел спать в машину. А я любуюсь светлячками. И клюют они. Красота. Слышу псичек. Вдалеке крастей крякает тихонечко. В траве рыбка чавкает. На небе звезды светят. Все хорошо. Какой ночной гость. А, как красиво повел. У какой от него пар идет. Вот какой ночной гость. А, прелесть. Спасибо тебе. Порадовал. Эй, промазал. Ну ладно, судьба такая у него. Ого, еще один ночной дружок. О, еще один прелесть. Красиво, как льет светлячки, я тебе прям под воду потащил, но еще под воду засветится, здорово. Ух, супер. На светлячка взял. Ну, что-то пошла движуха-то, а? О, побольше. На мотылька. Супер. Супер. Ну, ступай. О, нормалек. Один красавец.
Красавец. Кто к нам прилетел? Плотва? Плотва. Ну что, вот дождались. Рассвет. Ночью, можно сказать, неплохо. Относительно неплохо половили. Кто-то спал, тот ловил. Вот, будем ждать восхода солнышка. Тучки. Реденькие тучки. Пока я снимал это зарево, у меня, я не знаю, у меня слов нет, это такой рассвет с ума сойти. Сразу на девочке клюнул, на одну вытащил, на одну нет. Это бесподобно, фотоаппарат не передает даже половину того, что я вижу. У меня душа заходится. На червя. Он ему упасть не дал. Я бросил плок и сейчас думал, куда плок делся. А тут барсик. О, какой. Ха-ха, барсик. На червя. Ну-ну, в пушинки не лезь. Барсук. Хороший такой борсище. Ну, борсище, хороший борсище. Губы рваные у тебя, а какие? Инвалид. Куда по грядкам? Ну паразит. Ну паразит. Иди, иди сюда. Без шухера нельзя, да? Прямо вот без шухера мы не можем. Какой подъездочек попался. Ага, красивенький. Червя только искалечил мне. Ладно, иди с миром. Опа. Повис, отвис. Повис, отвис. Повис. Повис, повис, повис. И не отвис. Ай-яй-яй. Чайком тебя кинут на съедение. Под язык. Та-та-та, еще один. Господи, только того выкинул. Опять под язык, да. Что-то они поиздеваться решили. Только забросить сразу под язык. Эх ты, по губам.
мы пофотографировать успеем и рыб поймать успеем. Ага, такую красоту. Вот так красота. Ах ты, ну беги, беги, беги. Резвый, резвый. На червя. На червя. Ух ты! По губам. Мужики шашлыки рядом жарят. Ой, всю душу вынимают запахом. Ух ты, блин. Фух, чуть не испугался. А, дуплетом. Дуплетом. И этот ушел. Вау. Вау. Ну. Опять в траву залез. Вылазь. Во. Вылазь. Укропу там. Нахватался укропу. Дерево всякое. Прополкой там занимается. Все вот тут ждут, а он там прополкой занимается. Все губы рваные. Ух ты, торпеда. Торпеда. Однако, подлещик. Однако, подлещик. Да. Мотылька насадил. Начинаешь уже тихо, поднялся ветер, насадил мотылька, дяпнул подлещик. Супер. Ух ты! Не-не-не-не. Не убежишь. Не-не-не-не убежишь. Чё, мамы? О, какая красота! Заснять не удалось, как он покрутасничал. О, прелесть моя.
круть вверх. Очередной круть вверх. Шоу продолжает. Во как. Ветер поменялся кардинально. Был западный, сейчас восточный. И не слабый. Через него и не прокинешь никак. Фиговенько дело. И клёв чё-то затих. Да, давненько не было. Час, наверное, если не больше. Ну, ух, заглотка хую. Да, такой ветер, блин, не забросишь. Хорошо клюет, чуть-чуть клюет. Давай, давай, заруливай сюда, давай, заруливай. Давай сюда, заруливай. Да. Давай, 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 давай. Прихлестнул. Ну-ну. Обрезать не забудь. Теперь ты уж не обрезай, что хочешь делай. Ха-ха. Да, мародеры вы. Красота. Что творится, да? Не знаю, попробуй. Но он мотыля, видишь, работает. Нифига себе ветер, я жду, когда затихнет, это бросок делаю, а так нет. Поломаю удилище. О, мотыль работает. Ну чё, чаю попили и клёв пошёл. Стоило чаю попить и пошёл клёв. Ай, куда погряз? Иди сюда, иди. Иди сюда. Ха-ха, барсик. Да он ещё клюёт. Ещё клюёт. По губам. Оп. А это кто? Это кто? Пупа? Ой, вертихвостка. Лотва. Топить на месте. Вот здорово. Засранец. Опять завел. Эх ты, гадский папа. Вот, ладненько. После обрыва, очередного обрыва двух удочек, после успешной перевязки, возобновили бой. Эх, по губам. Давай, давай, лопаточек. Давай сюда. Ах ты мой лопаточек. Ах ты моя красота. Радость ты моя, мышевичка. О, буза. Ну, буза. А ты красивый. Хе-хе, буза. Бузатер. Бравые ребята. По пупкам шпарят такой путь. Ничего не боятся. Наглые рожи.
кля. Ну что, проверим наш кровный уловчик. Вот такой наш скромненький уловчик. Ах, красота. Серебришка. Закончилась очередная поездка на Лебединое озеро. Ночная поездка. Рыбалкой довольны более чем. Ночью даже половили. Спасибо всем, кто был с нами. Подписывайтесь на наш канал в YouTube. Ставьте лайки, дизлайки. Подписывайтесь на наш в ВКонтакте. Ссылка будет под видео. Ну, наш кромненький уловчик. И, как всегда, фото на память. До свидания.